У меня была такая проблема год назад. У меня бы начались головные боли. Головные боли начались от того, что мы поехали к родственникам на дачу, и там целый день была физическая нагрузка. И я заметил, что когда немного где-то себя растрясешь, то начинались очень сильные головные боли. И с того момента у меня буквально, ну вот если попрыгать там на скакалке и все, ты организм, как будто в середине себя что-то раз трясываешь и начинаются жуткие головные боли. Я ну, начал искать в интернете, с чем это может связано быть. И смотрел, что вроде пониженный иммунитет и пробовал его повысить любыми способами. Уже даже пробовал холодное обливание. Оно, да, действует, помогало. После обливания, когда была головная боль, что-то происходило в голове и после холодной воды боль прекращалась. Но это только снимались симптомы, но проблема не решалась. И это у меня длилось ну, с прошлого года, то есть это где-то 6 месяцев. И буквально раз в месяц у меня начинались головные боли по вечерам. И это длилось как ну, неделю. Неделю по вечерам начинались головные боли. Я не знал, что что это происходит, уже все перелопатил, но информации так и не нашел, что это может быть. В итоге, когда у нас появился сок Magical Noni, одна из причин, по которой я решил его э, пить по 100 мл в 100 дней, это именно была эта причина. Я хотел убрать эти головные боли и даже не знал, какая у меня проблема. И что я заметил, где-то через месяц-два боли утихли. То есть они тоже появлялись, тоже была боль по вечерам, но она была такая слабая, еле-еле. То есть как будто, ну если не обращать внимания, то как будто и не было. И через месяца три она исчезла вообще. И когда уже, ну, я пробовал и прыгать, и скакать, и все что угодно, и она не возвращалась. То есть когда я раньше себя так сказать, разбалтывал, то он, эта боль у меня про, проявлялась. да. А сейчас все нормально, все прошло, то есть 100 дней по 100 миллилитров — это хорошая загрузка организму и решает даже вот такие вот проблемы. Я даже не знаю, что это была за проблема, но в итоге она у меня решилась.